тяжкий крест монарха и отца, раздвоенные судьбы, метаморфозы. Когда у государя нет лица, немного проку от картинной позы. Ох, не сглазить бы, ох, не спутать бы, что со мною, что не со мною. Как бы фору взять у слепой судьбы и какой такою ценою, чтобы небо с овчинку стало бы, чтобы всем там хватило места, чтоб в стране все было по-старому и принцесса стала невестой. Тот, кто слишком уж вознесется, обретает пути к падению. Не нашедшим места под солнцем, остается лишь слиться с тенью. Ох, не спутать бы, ох, не сгладить бы, ох, не выпустить бы из виду. Как бы дочь пристроить, приладить бы и не дать при этом в обиду. В черном теле держать для пущего, чтоб, гляди, еще не влюбилась, чтоб вышла за загребущего и в мою не впала немилость. Если зреть туда и обратно, обязательно сядешь мимо. Все вместимое необъятно, все объятное невместимо. Не сгладить бы, ох, не спутать бы, что важнее в работе нашей: государственным строгим мужем слыть или заботливым быть папашей. Видно, жертвовать чем-то надо бы, то ли дочерью, то ли страною. Убери, Господь, эти надолбы, пронеси меня стороною. Аппетит приходит с востока, темнота исчезает в полночь. Что сбывается раньше срока, ни почем уже не восполнишь. Мы корону не с тем надели, чтоб ответственность снять с династии. Верноподданность стоит денег, своевременность стоит власти. Так, дочь моя, к нам едет принц зажиточной страны. Он арендатор двух столиц и фаворит войны. Он знаменитый коневод, кавалерист-романтик, законодатель новых мод, то сё и сбоку бантик. Быть знаменитым неприлично. Фу, начиталась всякой дряни. Готовь наряд, проверю лично. Вы лучше б принцев проверяли. Вы видели его портрет? Страшнее принца зверя нет. Не нахожу в нем ничего особо гадкого. Возьмешь мужья и никаких проблем. А не возьмешь, останешься без сладкого. Спасибо, папенька, я сладкого не ем. Тогда оставлю без вина и мяса и выдам замуж вон за свинопаса. Коль папенька так на расправу скор, что ж делать нечего, иду на скотный двор. Уж лучше жить без мяса среди свинок, чем свадьбу праздновать, как день своих поминок. Тебе на скотный двор нельзя, в такую грязь, таких топор. Увы, принцессова стезя, отцовский не немой укор.